Знаю, многие из вас любят мои стихи, написанные от лица мужчины, собственно, я сама их люблю. И следующее стихотворение я знаю особенно любимо. Мне кажется, я понимаю, почему. Оно несет в себе очень важную истину, а точнее, наверное, черту характера или даже другое умение любить. Я мужчина, и стихотворение посвящается всем женщинам и девушкам в этом зале. Нет никого капризней моей подружки. Все ей не так, чего бы я ни затеял. Мне говорят, нашел бы себе простушку. Вечность любить — бессмысленная затея. Я бы нашел, но разве ж такое счастье? Год поживешь, другой и завоешь волком. Ой, мне бы особую, самой пиковой масти, с мудрым лицом и взглядом, шальным и колким, с чувственным телом, глазами чернее ночи, с голосом, что в любые вольется струны, грустной моей души так захохочет, что и не снилось даже ветра безумно. Есть у меня еще две барышни на примете. Имя им жизнь, и смерти они опасны. В первую я влюблен больше всех на свете. Ой, знали бы вы, до чего же она прекрасна. Юная, озорная, с игривым взором, верит любому слову и любит лето. Я бы дарил ей море, дарил ей горы, эх, да она и так уж имеет это. А со второй все сложно. Она загадка, строгая, да и нрав у нее не очень. Может ворваться в дом, словно вор, украдкой на себе женить, если так захочет. Сколько в ней жгучей силы в той, что я как бы выбрал свои невесты. Как я хочу, чтоб вечность меня любила. Как я хочу, чтоб вернула мне радость детства. Но вечность не любит. Жизнь зажила со всеми. Смерти боюсь, а что, если все впустую? Сдался я и пошел по обычной схеме, выбрал себе в невесты совсем простую. Время летело, и я привыкал к обычной женщине, дотерпела мои упреки. Слушала молча, любила мои привычки, шла за мной вслед по самой кривой дороге, все принимала, видела, как на ладони, сердце мое во взгляде, храня беспечность, время летело, и вдруг я однажды понял, что для меня она превратилась. Кровь в моих жилах рядом с тобою стынет. Как же я счастлив с ней, и как счастье шатко. Имя ей — жизнь. Но если она покинет, смерть заберет с собой, словно вор украдкой.